Всем привет! Мои любимые дорогие подписчики! И извините за мое такое слишком радостное поведение, потому что меня привет. Потому что, как я вам уже говорила, в... что ты не здесь. Как я вам говорила в прошлом видео, что я еду она хочу с ней без родителей. Ну, с ее, конечно, родителями, но без моих. Потому что они не столь такие знакомы, чтобы вместе ездить. Да, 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 да. да, и, короче, сегодня я для вас снимаю видео про покупочки. Точнее, про... Боже мой, про мои покупки, которые я приобрела на лето. Да. Точнее, или как бы вещи, которые, которые я буду как бы больше всего носить летом, да, то есть, которые мне будут незаменимы этим летом. Если я сейчас сказала не слышно слово летом, то те которые, вещи, те, которые будут незаменимы мне этим летом, а то могло быть не слышно. Первое это вот это вот Маечка, кофточка, как кто называет. Ну, как, как футболочка, типа, да, ну, она да, как-то как, как майка. Да, в общем, очень прикольная, Она из Глории джинс. То есть сидит она на, на мне очень прикольная. У меня, кажется, все вещи из Глории Джинс мои, которые новые, ну, да. То есть. В общем, да, в общем, это такая вот маечка. Футболочка, как это называет? Э, тут она такая. Можно сказать, полупрозрачная, вот видите, она как бы просвечивается, да. И сзади она как видите прозрачная и ярко-розовая, да, то есть и в чем прикол, что тут сделаны такие как затяжечки. Ну, как не затяжечки, а такие выпуклые ниточки, но они белого цвета. Не знаю, мне очень нравится эта мальчиков и бошка. Мне ее купили. Лори Джинс, очень, кстати, мне комфортно, круто, зараза, да и там мой, блин, выходи уже давай, зараза, да, и, кстати, блин, задолбал, и, кстати, то, что она просвечивается, совсем не видно из-за этих надписей, да, то есть, как бы тут вообще ничего, как бы незаметно, все очень круто, да, и в Лори Джинс все вещи очень качественные, очень крутые. Все советую. Так, вторая вещь это шорты. Такие шорты тоже из Лори Джинс. Они такие... Парашюты. Нет, ну они как бы такие, ну чуть-чуть, так сказать. Ну, то есть они не в обтяжку. Там были на размер меньше, но они не, не сходились в поясе. То есть они... Вот так вот надо было делать. Боже мой, какой у Все, понял, пока. у меня ужасный день. И да, они такие вот. Кстати, забыла сказать, что сзади футболка длиннее, чем спереди. То есть сейчас такие вещи модные. Тут крутенькая, тут длиннее. Тут, то есть, я насчет шорт теперь уже. Тут бантик такой миленький, тоже Glory Джинс. Тут цветы, короче, очень крутые шорты. Не знаю, мне нравятся, хоть я и не люблю такие парашютики, но ну, не знаю, мне они очень понравились, очень крутые, еще я мерила джинсы, точнее джинсовые, джинсовые, извиняюсь шорты, они такие были в розах да, они очень были крутые очень, но они были маленькие я жирная по мне видно, я жирная очень жирная, прям пипец какая жирная Прям вообще, ну, они на мне не сошлись просто. Также из Glory Jeans я купила пояс. Сейчас я вытяну его. Да, вот такой вот ярко-желтый, можно сказать, кислотный пояс. На такой хрень. Хрень! На такой хрень. На вот такой вот херне. Ну, как бы на обычной стежке. Он, он был очень длинный. То есть дырочки мы делали сами. Сначала обрезали, потом мы делали дырочки. То есть, ну, как бы ничего сложного. Да, в общем, такой вот поясок. Пояс, поясок очень прикольный. Не знаю, мне очень нравится он такой блестящий. Ну, как бы не блестящий, а переливается. Не переливается, а, короче, можно сказать, лакированный. Но это будет как-то неправильно. Да, в общем, очень классный пояс. Мне очень нравится, очень удобный. Не давит ничего. И это пока что новые вещи. Еще одна из новых моих вещей, это такая футболка. Вот. Хи -хи -хи. Она такая ярко-желтая, но камера жрет очень-очень-очень много цвета. Да. Есть как много цвета, просто ужасно. тут с такими лапами. Да, кстати, у меня сделали вот эту вот крень такую на море. А, кстати, было же лок с моря. Его надо отдать. А, да, тут такие плечики, рукава. Такие вот, да, то есть... Можно в них спрятаться? Хотя. Да, в общем. Да, вот такое. То есть тут уже без стразиков этих хрень. ну, Следы, в смысле. Да. В общем, очень яркие цвета. Не знаю, мне очень нравится. Мне бабушка привезла из Одессы. Еще у меня была где-то белая буква. Не знаю, где это. Да, ну, короче, да, это, по крайней мере, были все, кажется, да, все новые, как бы, вещи, которые я буду, скорее всего, буду, точнее, 100% буду носить летом. А теперь приступим к вещам, ну, то есть, которые у меня уже были, да, и я их чаще всего буду, о, точнее, скорее всего, буду носить летом или можно сказать сто процентов лета. То есть, да, первое это джинсовые шорты. А, не видно? А, а, а. Нет. так к сожалению, не нашла место, где будет нормально видно. В общем, это такие джинсовые шорты. Ну, в общем, норм вроде бы видно. А тут, короче, не с подворотом. Да, также в Глории джинс, но есть один секрет. Раньше это были джинсы. Да, то есть такие длинные джинсы, обычные длинные джинсы, дурочки. В смысле, не дурочки, а дудочки. То есть... Такие узкие джинсы. Да, потом, короче, тут у меня было на ноге здоровое пятно. Такое... От мороженого, которое не отстирывалось, к сожалению. У меня в мороженое. Да. И я сделала себе вот здесь вот дырку в этих джинсах. И упала еще где-то в придачу. И оказалась, конечно же, дырка. Не такая, в смысле, как протертая, а именно дырка такая кругленькая. Да, поэтому я решила делать из них шорты. Очень, кстати, прикольно получилось. Я ношу их, эти шорты, с моим поясом. Да, то есть нормально сочетается, все очень круто. Мне нравится, по крайней мере. Ношу постоянно как бы, не то, что прям постоянно, постоянно, ну, часто, очень часто. Да, то есть, вот так вот. Еще я из одних шорт, ой, точнее, из одних джинсов длинных взяла шорты. еще хочу я их протереть. Нахрен. Да. Ну, не нахрен, а... Ну, как нахрен протереть? Как бы сделать в них дырки подворот не очень равномерный, потому что у Даши из жопы руки растут. Но это неудивительно, Даша это знает. Почему я говорю про себя в третьем лице, я не знаю, потому что меня этим заразила Санисиренко. Короче, вот, норм буду носить. Наверное, может быть, конечно, что Также вещь, которую я буду постоянно летом носить, это это, конечно же, моя рэперка любимая. да, она мне очень нравится, как бы зачем я ее покупала? тварь какая-то. Марис, да. извиняюсь, просто там какая-то херня сидит. живучая тварь. Спасибо, спасибо а где бы ее прибить? Я извиняюсь, потому что какая-то херня сидела в моей рэперке. Сволочь такая. <laughs> извиняюсь за все эти слова, потому что ужасные. Да, короче, рэперку я буду носить не снимая. И мне еще надо найти мои очки. Я не знаю, где они. Вот у бабушки валяются. Я меня, у меня тут новые очки. <laughs> да, и Но мне больше нравится носить ее вот так вот. Так, вот, вот. рыбка-то где? Так, вот есть да, прикольно. Ну, короче, норм, да. Вон меня смешно. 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 Итак, пожалуй, последняя на сегодня вещь. Это... Мой новый купальник. Да, в общем, вот он такой купальничек, да. Э -э Больно, блин, а? Да, вот вот такой вот купальничек обычный, купальник, да, то есть ничего у него такого особенного нету. Да, вот, то есть. Тут такой бантик, он черный, салатовый ярко зеленые сердечки. Тут бант такой. Получается, хрень такие завязывать. Да, вот так вот. Именно так. Да. Гениально просто. Ну, понимаете меня, да, как бы? Кстати, я не помню, как. А, да, вот так. Получается, эти хрени надо наверх туда завязывать. Получается, вот так вот это есть. Ой, ой. Короче, все вот так вот. А вот эти вот хрени туда, да, я думаю, вы меня поняли, да? То есть тут на завязочках никаких здесь тоже, почему? Мальчики же, они, они же такие твари, всегда развязывать будут. Я-то их знаю, я уже два три года подряд езжу в лагеря. Да, и... No comments. Да, то есть я не буду показывать, как на мне будет смотреться компания купальник, купальник может. Может. Мы будем как бы купаться там мы в Сони. Я его возьму. Да, то есть. Ну, как бы это было все. Мне еще надо найти мои очки. А мои мне надо найти. Так, это было все, если вам про. О, <гас> забыла про лаки. Точно. Еще три лака хочу вам показать. Это желтый от фирмы Nagatok, сама Color. В оттеночке 014, да, то есть это эмаль, Да, дальше синий, тоже от ноготка, ноготок, самоколор. В оттеночке 018 синенький, он такой чуть блестящий, но это не видно на ногтях. И мятный, тоже от ноготок, самый колор в оттеночке 009, да, то есть как он смотрится на ногтях, вот да, то есть томятный такой прикольный цвет и синий, как бы, да, ну, как бы вот этот вот цвет, как бы его не очень видно, но вот у меня маникюр, так то есть Ukrainian ага, смешно. Да, в общем. И еще мне купили зимочки маленькие такие еще. Да, в общем, это было все. Если вам, конечно же, понравилось это видео, конечно, конечно же, конечно, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. И всем пока.